Здравствуйте, мои юные художники! Сегодня мы с вами нарисуем тюльпаны. Приготовьте гуашевые краски, кисти, толстую, среднюю, тоненькую, простой карандаш, палитру и баночку с водой. Так, начинаем. Простым карандашком мы сейчас с вами разметим композицию, правильно распределим тюльпаны на листе бумаги. Рисуем формочку вот такую. Делим на три части. И прорисовываем еще два маленьких треугольничка. Лепесточки. Чуть ниже рисуем такую же формочку. Еще ниже. Прорисовываем стебелечки. И листья. Листья у тюльпана будут вытянутые, такие большие. Так, приступим. Зеленым цветом травянистый зеленый цвет берем. Начинаем прописывать листочки темно-зеленым. В зеленый можно добавить белого цвета, высветлить зеленый цвет, получить оттенок зеленого, более светлый. Итак, прописываем все лепесточки. Один лепесточек темнее, другой светлее. Стебли. Стебелечек. Посмотрите, если лепесточек светлый, то стебель будет более темный рядом, чтобы они не сливались. Здесь можно более светлый стебелечек написать. Теперь приготовили красный цвет, красный, белый и желтый. Начинаем прорисовывать тюльпанчики.
Обведите контур слегка и заполните пространство краской. Сначала мы покроем одним цветом тюльпанчики, а потом чуть-чуть подсохнут, мы высветлим, сделаем более объемный цветочек. Третье. Теперь берем тоненькую кисточку и начинаем высветлять то, что находится на переднем плане, эти лепесточки. Добавляем белого цвета. Таким образом они получаются более объемные. Как живые. Можно добавить капельку желтенького цвета в нижнюю часть тюльпанчика. Такие небольшие полосочки. Также можно дальние лепесточки вот эти выделить, чуть-чуть темнее их нарисовать. На зеленых лепесточках мы сделаем также оживочки более светлым тоном. На темных лепестках мы прорисуем такие прожилочки тоненькой-тоненькой кисточкой, кончиком кисти слегка. А на светлом, на более светлом лепесточке темные прожилочки.
вот такой очаровательный букетик у нас с вами получился. Добавим еще мелкие деталечки. Все, работа готова. Научились сегодня вырисовать цветы тюльпаны. С вами была Светлана Колесникова. До новых встреч!